До моей комнаты мы дошли как-то слишком быстро. У входа оба замерли, глядя друг на друга. Секунды проходили, пауза затягивалась, становясь уже слишком красноречивой. Но я не решалась попрощаться. Мне было так мало этого разговора, так мало его. И я ведь не хочу уходить. Почему должна? Вдруг Влад сказал. Та книга, что ты брала в библиотеке с румынскими мифами, еще у тебя? Если хочешь, возьми ее и пойдем ко мне. Посидим у камина, почитаем. К тебе в комнату? Хорошо, пойдем. Влад открыл дверь и впустил меня в просторную, окутанную таинственным полумраком комнату. Ее сердцем был камин. Языки пламени в нем яростно боролись, то набрасываясь друг на друга, то вгрызаясь в дрова. Я замерла, не в силах отвести глаз от этого действия. Камин пугал меня своим жаром, живой агрессией, но в то же время манил теплом и светом. Мне бы хотелось, чтобы ты чувствовала себя свободно. Я посмотрела на Влада и с удивлением заметила, что он меняется на глазах. Печаль и усталость последних дней стремительно исчезали. Их место занимала спокойная сила, какая-то мощная внутренняя энергия. Он возвращается. Это настоящий Влад. И как же он мне нравится таким. В его взгляде, прикованном ко мне, мелькнула едва уловимая улыбка. Я отвела глаза, сбросила обувь и подошла к камину, протягивая к нему озябшие ладони. «Мне бы тоже хотелось, чтобы ты чувствовал себя свободно. Например, пиджак сейчас вовсе не обязателен». Он усмехнулся, снял пиджак, немного ослабил воротник рубашки и приподнял рукава. Так лучше? Намного. Он подошел ближе и сел на мягкую шкуру у камина. Я опустилась рядом. Мой взгляд невольно прошелся по его телу. Я настолько привыкла видеть Влада застегнутым на все пуговицы, что сейчас легкая небрежность в его виде казалась вызывающе соблазнительной. Особенно оголенная часть руки под наспех закатанным рукавом. Моя ладонь вдруг сама собой скользнула по мягкому ворсу, ближе к нему. Пальцы тронули его запястье и, касаясь лишь самыми кончиками, медленно поднялись вверх. Его рука дрогнула, но сразу замерла, позволяя мне погладить ее. На лице Влада мелькнуло болезненное напряжение, лишь на миг. Но я успела его заметить и тут же отдернула руку. Меня вдруг поразило осознание. Ему больно от прикосновений. Всегда было больно. С самой первой встречи в баре отеля. Влад, ты не можешь касаться меня? Я могу. Да, но через боль? Господи, как я могла быть такой слепой и до сих пор не замечать этого? Он отвернулся и стал смотреть на пламя. Я очень странный человек, Лая. У меня есть серьезные проблемы, и это одна из них. Невозможность касаться других людей? Какая-то фобия? Хотя подожди, ты ведь спокойно касался Мили и Лео. Да вообще всех, кроме меня. Да, потому что ты не как все. Я задумалась, не зная, воспринимать это как комплимент или наоборот. В тебе очень много света. Особенного света. А моя тьма слишком черная. Они не могут соприкасаться. Что? Я не понимаю. Еще рано. Чуть позже ты поймешь. Но можно ли с этим что-то сделать? Какая-нибудь терапия? Он горько усмехнулся и снова посмотрел мне в глаза. Можно, но не сейчас. Нужно время. Лая, прости за то, что старался сблизиться. Пробудить в тебе чувства. На самом деле мне нечего предложить взамен. Только растерзанное в клочья сердце и ворох проблем. Ты видишь, что уже происходит. И может стать гораздо хуже. Ради твоего блага я должен был исчезнуть с твоей жизни. Но я не могу. Да, я худший из тех, кого бы мог представить рядом с тобой. Но я хочу быть рядом. Прости меня за этот эгоизм, за то, что, не доверяя сам себе, прошу, чтобы ты мне доверяла. Я смотрела на него все более растерянно. Заметив мой взгляд, он чуть отодвинулся.
Если ты захочешь сейчас уйти, я пойму. Влад, я не уйду. Ты всегда старался защитить меня в любой ситуации. И не только меня. Милли, Сандру, даже Лео, с которым вы вначале не поладили. Легко быть хорошим, когда нет проблем. Гораздо сложнее сохранять свет, если изнутри гложет тьма. Но ты делаешь это. Я поднесла руку к его лицу, на секунду задержала у щеки, потом отвела. А то, что нельзя касаться, ну и пусть. Я тоже не могла оторвать от него глаз, чувствуя, как их синева затягивает меня все глубже, без надежды на возвращение. Внутри словно что-то щелкнуло. Пришло ясное понимание. В этот момент я услышала его голос. Знаешь, я так соскучился. Несколько слов, сказанные спокойно и просто, без какого-либо надрыва. Но меня будто подхватила мощная сила, оторвала от земли, швырнула вверх, кувыркнула в воздухе. Да так и оставила парить где-то на высоте. Горле перехватило дыхание, я едва слышно прошептала. Я тоже. Он улыбнулся, наклонился ближе и ласково сдул с моего лба прядки волос. На мгновение замер, вдыхая мой запах. В этот миг мы были так близко, что я чувствовала его тепло, энергию его тела, его всего целиком. Он немного отстранился и снова посмотрел мне в глаза. Значит, хорошо, что мы встретились. А Влад все смотрел на меня, и взгляд его говорил больше, чем могли бы выразить самые откровенные слова. Он рассказывал, как сильно хотел бы прижать меня к себе, задушив объятиями и поцелуями. Как ласкал бы мое тело, изучая его изгибы, ощущая под пальцами его трепет. Как хотел бы обладать мною полностью, без остатка. И как уже делает это в своих мыслях. Мое тело отзывалось волнами тепла на каждую искру в его взгляде. И заранее говорило «да» на все его желания. Если бы в этот момент нас снимали, в кадр бы попали просто две фигуры, сидящие друг напротив друга. Так скромно и невинно. Но если бы эта камера умела показывать мысли... На пленке бы оказались два жарко переплетанных тела, которые никак не могли насытиться друг другом. В какой-то момент напряжение стало слишком сильным. Я не выдержала и отвела глаза. Внутри появилась грусть. Чтобы прогнать ее, я потянулась за принесенной книгой. Мы ведь хотели почитать. Предлагаю послушать сказку.